бездорожье. Едем на ночную прогулку в город. Метель. На дороге ни души, только мы одни, снежные заносы. Метет очень сильно. МЧС прислала предупреждение об ухудшении погодных условий. Но мы все-таки решили проехаться, прогуляться, выйти на ночную прогулку. Я хочу, как новичок, немножечко по городу поездить. И инструктора, наши учителя рекомендовали ездить именно по ночам, когда город, движение когда слабое, потому что новичок. Я вот 2 месяца назад почти как получила права и ездила только на трассе. По городу я еще ни разу не ездила, чтобы не забрасывать права, не забрасывать свои навыки, которые получила. Получила я права сама, альхамдулилля. С первого раза сдала, и поэтому нужно свои навыки восстанавливать. Смотрите, какие заносы прям. Дорога абсолютно чистая в плане движения. Единственное, затрудняет вот эти заносы, метель, сильный боковой ветер. Гул такой стоит даже сквозь закрытые окна. Все, я подключусь к вам позже в городе, покажу вам красивые места нашего города, ночной город. Не переключайтесь. Вот уже ближе к городу началось движение. Впереди машина тащит другую машину на буксире. Уже начинаются проблемы. На последние дни февраля метет очень сильно. Эта зима была холодная, невероятно холодная. Мы уже привыкли к теплым зимам. Эта зима была очень холодная, даже вплоть на днях у нас была температура до минус 43. Дети сегодня первый день пошли в школу. У них были мини-каникулы, так скажем, даже не мини, даже полноценные каникулы были. Они где-то около недели сидели дома. Впереди едет машина с буксиром. Нужно потихонечку посмотреть, у нас такие вот деревья тут постоянно не видно. И спуск такой вот у нас город. Да, машина едет медленно, обгонять нет возможности, метет сильно, поэтому мы будем нестись за ней. Хочется запечатлеть эти моменты, февральские бураны, февральские метели. Погода уже потеплела, уже минус 15-19 сейчас ночью держится. Днем тоже так же примерно. Кстати, дневная и ночная температура почти равны. Уже ближе идет к весне. День длиннее становится уже. Если раньше дети приходили со школы в 3 часа было темно, то сейчас уже 5 где-то темнеет у нас. Вот наши посадки закончились, здесь метет еще сильнее. Деревья немножечко удерживают от занесенности. У нас вот такие вот. Как-то я днем вам сниму наши прекрасные леса, поля. Тут вот база отдыха у нас. Сюда ездят на лыжах кататься зимой, а летом ездят за грибами, за ягодами. У нас очень богатый край ягодами, грибами. Тоже очень любим грибы. Ягоды собирать я не могу, у меня ноги больные, а вот грибы мы собираем с радостью, с удовольствием. Ну вот вдалеке начинается наш город. Это пригород, такой частный сектор. Там он свет, видите, называется Урсала. А это наш город, любимый город Акметьевск, Республика Татарстан. Здесь не так красиво, все обычно, как обычно город начинается, но в центре
У нас очень-очень красивый город. Сюда приезжают со всей республики. И даже тот, кто из Москвы приезжал, запоминают наш город и говорят, мне вот многие встречались знакомые в Москве, они говорили, что мы у вас были, это нефтяной город у нас, и говорят, что они у нас были, и им очень понравилось. Вот, я вам всю эту красоту обязательно засниму. Ночной город, смотрите, редко-редко приезжают машины, в основном это такси. Магазины у нас открыты максимум до 11, до 12, до 11 лента, до 12 у нас открыт магнит. И все. Ночных магазинов как таковых у нас нет. Ну и сейчас и тем более запрещено после 11 работать. Дорога, конечно. Лежачий пресс. Преграды. Вот к подъезду города у нас такие холмы, посадки, город зеленый у нас. Очень много средств потрачено на высадку деревьев, на облагораживание нашего города. Ну вот, собственно, мы выезжаем на нашу главную улицу, улицу Ленина. Там находится памятник Татнефти, который построил Татнефть. Это памятник нефтедобытчикам. 3 миллиона тонн, когда... Так, ну вот мы выехали на нашу главную улицу, улица Ленина. Ага, видно, да, что машина творит? Ого-го-го! Выехали на покатушке. Дрифтеры. Смотрите, какая красота. Сейчас будет площадь ДК Нефче. Нефче это обозначает нефтяники на татарском. И там вот у нас очень красиво тоже. Специально медленно едем, чтобы заснять эту всю красоту для вас. Издалека прям видно. Здесь проводятся наши главные торжества всякие. Это вот к Новому году у нас нарядили. Там даже видно. Смотрите. Очень красиво. Вот эта арка. Туда многие любят приходить фотографироваться. Этот экран большой. Он, если ближе подойти, он просто огромный. Вот памятник. Не памятник, это здание Татнефти. Главное управление. У нас город нефтяной, нефтяников. Здание тоже перестроили у нас. Оно сейчас чисто черное, такое красивое очень. Так, и мы вот сворачиваем к пруду, каскад прудов называется. У нас очень красивая большая мечеть. Невероятно красивый азан дают. Я когда училась, в медресе сюда приезжала. Жили мы тогда еще в Оренбургской области. Нам очень понравился азан. Вот эта мечеть, смотрите, какая она большая, красивая. Внутри вот там вообще невероятно красиво. Вот она большая такая мечеть. Город маленький. Это вот мы с вами уже проехали полгорода, считай. Городок у нас маленький, но очень красивый. Сейчас мы пойдем к парку, который называется Каскад прудов. И я вам сниму там всю красоту. Вот она, наша мечеть. Смотрите, какая красивая. Снежок идет, так приятно. После морозов теплая погода. Вообще, ночная прогулка, это просто супер. Время почти 2 часа ночи по Москве. А мы гуляем. Вот прям написано Каскад. И мы спускаемся. Здесь летом очень много, очень аттракционов детских. Все совершенно бесплатно. Но если не считать частников, которые предлагают там, детям покататься на каких-то этих
квадроциклах, покушать сладкую вату, это все, естественно, платно. А так аттракционы тут бесплатные абсолютно. Вот тот вот мостик тоже очень красиво горит разными цветами. Чайки летают. Утки, посмотрите, это утки. И тут вот на этом пруду как раз у нас живут уточки, дикие утки. Вот посмотрите, там вот он пруд искусственный, и тут живут утки. Они живут здесь уже очень много лет. Смотрите, вон они, красавцы. Какая красивая царевна лягушка тут сидит. Вон они, уточки. А летом тут живут лебеди, черный и белый лебедь. Невероятно красивые. Если я найду фотографию на старом телефоне, я обязательно вам тоже сниму, покажу. Бедные, они прям сидят в снегу. Посмотрите. Ой-ой-ой, бедняжечки. Скорее бы весна. Скорее бы тепло им было. Зима, конечно, прекрасное время года. Но я всегда переживаю за животных, которым холодно, за бездомных людей. Вот эти вон они. Уточки летают, улетают, им здесь невероятно холодно. Муж он у меня спускается их покормить. Так, вот мы прямо в мечети. Большая. Пойду я покажу вам аттракционы, которые есть тут. И наш парк. Тут раньше была вот просто такая вот прогулочная зона. Тут деревья вот идут, посадочки. Можно было гулять, спускаться по лестницам. Сейчас все это сделали парком. Вон интересное место, я хочу посмотреть, я еще не видела. Корабль тут. Разводной мост. Мини-мостик. Смотрите, какая красивая жемчужина. Снова уточки бедные, они прям в снег вмерзают. Ой, я прям запахалась бегать. Все так красиво, все хочется заснять, все хочется показать. Я тут давно не была. Мы летом только тут были с детьми. И вот это вот мы еще не видели. Если не ошибаюсь, даже с Казани приезжали, снимали репортаж вот про этот корабль, который стоит на этом пруду. Смотрите, вот корабль какой. Мы к нему подходим. Вот это мини-мостик разводной. Там вот наверху вот это вот кафе круглое. Там продают сладкую вату, кофе, сладости для детей и взрослых. Но, естественно, сейчас зимой все это не работает. Такой интересный мини-мостик. Такие лавочки. Можно сидеть. Мне этот наш парк напоминает парк Зарядье в Москве. Там тоже очень красиво. Но если сравнивать масштабы Москвы и наши, для нашего маленького города, я считаю, что это весьма неплохо. Вот посмотрите. Вот он корабль. Прям стоит такой. Тут наш разводной мостик. Какая красота, супер просто. Я его ни разу не видела. Его приезжали, снимали прям с Казани, телекомпания. Смотрите, какой снежок идет.
руки мерзнут, но все равно радостно, что уже теплее. Ой, вот так сделаем. Такой у нас парк. Скамейки, березки. Летом тут тоже очень красиво. Ну, аттракционы, наверное, туда... Ну, давайте все-таки туда пройдемся, посмотрим аттракционы. Возможно, они не занесены снегом. У нас поднялась сильная метель, и мы поехали назад домой. Сильно-сильно прям заметает. Видимость очень слабая. Поэтому всем спасибо за